Вы сейчас, конечно, спросите, что за хуйня? Ну вот, я вам отвечу. This is intro. Так вот, что я хочу сейчас сказать? Да, дисклеймер. Это видео никого не хочет оскорбить, что типа подобного, и не хочет ни в коем случае не оскорбить ни YouTube, ни его составляющие. Все, что будет показано в этом ролике, несет исключительно развлекательный характер. И ни в коем случае, как я уже ранее говорил, не хочет никого оскорбить. Так вот, наслаждайтесь этим дерьмовым интро, дерьмовым видео и дерьмовым монтажом со всем этим. Удачи вам в просмотре видео. Всех оброс, с вами Харднайк и... Синий дом. Сегодня мы вам покажем эффект мотоцикла. Наверное, многие уже сняли такую херобору. И, наверное, уже заработали на этом. Но мы покажем, как сделать полный погружение эффект. Для этого вам понадобится... Бутылка, велик. Не просто бутылка, а бутылка, которая... Ну? Бутылка, которая... Которая расплющена! Давай, И зайдет любая, например, вот это. Но это говно мы из этого мотоцикл делать не будем. Конечно, это не очень прочное создание, но... Все равно круче выглядеть никто не запрещал. И для этого мы показываем вам этот ролик. Для того, чтобы вы смогли сделать все точно так же, как и мы. Ну что ж, мы вам рассказали обычные детали. Теперь нужно показать, как же вставлять эту гребаную бутылку, этот гребаный велосипед. Берем. Еще нужно вытащить нашу бутылку. Вытаскивать, я сказал. Вот мы вытащили нашу бутылку. И нужно нам что? Правильно, чтобы горло смотрело вниз. Вставляем его туда. Блин, как представить? Вставляем. И загинаем донышко бутылки так, чтобы она соприкасалась с вашей второй... Как это называется херня-то? Короче, с этой загинаем, в кармашек заэтываем. И все, вуаля. Мотоцикл готов. Осталось лишь продемонстрировать. Да, детка. Жопа. Покажи нам всю мощь. Мощь. Оу. Синий дом захотел сделать двойную бутылочку, чтобы на нем можно было в двойной раз сесть. Ну да ладно, никто не запрещал. Но бутылка... Да посрать на ментов! Запалят, не да и чё. Мусорок снимай. Нам снимать мусоров, если можно не снимать. Здрасте. Если можно не снимать мусоров. Видел? Он посмотрел на нас. Потому что нужно снимать эту вот херню. И сейчас и синий дом сейчас нам покажет, как гоняется на моем велике, потому что на своем он уже продемонстрировал. Я тебе сказал, ты уже продемонстрировал, ну иди сюда. О, дурак есть. И поэтому мы сейчас покажем. Вот точно так же, только немножко покруче. Как же хорошо кататься на велике с вот таким мотором. Ну, импровизированным мотором, ну вы поняли. Бери и снимай. Он наш мотоцикл заряжен и готов к вывозу. Но для максимальной мощности нам нужна максимальная скорость.
И поэтому мы отправляемся туда, на эту чертову гору. Ну чё, мы поехали. Я твое лицо съем. Это было что-то. Это было что-то с чем-то. О, зашибись. О, хорошечно. Так что, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Обязательно подпишитесь. Иначе мы приедем к вам. Ай да, не забудьте поставить колокольчик. С вами был Харнайк и Синий Дом. А то, что я твое лицо раз 10 снял, это ничего? И вот ты его сейчас закроешь? Нет. И Синий Дом! Можете я в лоб потыкаю? Синий Дом! Всем пока, ставьте лайки, пишите комменты, нравится ли вам эти видео. И всем пока-пока, удачи! She's in love with the concept, as if we're all just how she imagined. We're in love, we just don't know it yet. But tell me how I'm supposed to see the magic, 'cause I don't believe in it no more. But I won't tell her, 'cause I always imagine it's easier if she thinks she won. So I'ma let her. And she said, I don't think I love you no more. You never seem to call me lately. Girl, I don't think you know me at all, 'cause I never thought I'd have to say this. No, I don't love you, and I never did. Look at us burning down in flames with kicks, but just know